Всем привет! За август на моем канале будет всего один этот ролик. Этот ролик имеет своей целью сказать, что больше на канале новых роликов выходить не будет. Все старые прошлогодние ролики будут опубликованы согласно календарному расписанию, и вы их точно посмотрите. В целом, то, что это последний ролик, это неудивительно. Я собирался забросить YouTube канал еще года 2 назад. Так что к этому решению давно все шло. А сегодня у меня даже есть теоретическое обоснование того, чтобы перестать что-то говорить в пустоту. Обоснование это заключается в следующем, ведь если помните сериал «Молодой папа», это мой 75-й ролик, то там общество находится на 9-м часе и показывается скульптура, названная как «9-й час», где метеорит убивает белого папу. И этот черный метеорит, который падает нам на голову, давно уже появился. Его показали в фильме «Не смотри вверх» про падение астероида. Также этот метеорит был в фильме «Падение Луны», там, значит, Луна падала. Все это про то, что есть, значит, человек, который говорит правду, но всем на это плевать, и в итоге, в общем-то, он погибает. В жизни таким большим падающим информационным камнем являются военные действия, которые убивают любое желание говорить. И вот, значит, на 9-м часе общества этот информационный камень должен добить всех белых людей. Все белые люди должны как бы замолчать минуты молчания по погибшим, чтобы в информационном поле не осталось людей, которые говорят правду. И чем скорее все белые люди замолчат, тем быстрее российское общество достигнет следующего, 10-го часа своего развития. Для обозначения 9-го часа на Западе используется такая вот скульптура, где черный метеорит убил белого человека. Как бы черные победили окончательно. Но российские оппозиционеры сумели родить и более веселый образ для обозначения 9-го часа общества. В виде памятника «Бабки жарят крокодила». Это известный памятник, где какие-то женщины у вечного огня, а в руках у них венок. Но этот венок походит на крокодила, вот и получилось название «Бабки жарят крокодила». И это, в общем-то, хорошо соответствует 9-му часу общества, ведь бабки у нас отвечают за ложный красный мир, где на 9-м часе горит вечный огонь и идет война. А в зеленом мире руководства уже не осталось людей. Остался только зеленый крокодил, его и добивают, сжигая на огне. Далее, чтобы видео было не совсем скучным, я обозначу некоторые темы, над которыми вы можете подумать самостоятельно. Во-первых, есть очень интересное поверье, которое связано с Луной и лунным календарем, что 3 дня после полнолуния и при новолунии нельзя сажать картошку. То есть нельзя сажать картошку, а то корневая система плохо формируется. Проверить, так оно или не так, в общем-то, сложно. Картошка вырастет в любом случае. Однако, что хорошо для этой приметы, ее нельзя никак обосновать научными знаниями, в отличие от приливов и отливов, которые возникают вследствие движения Луны. Однако эту примету с Луной и картошкой, с лунным календарем для картошки можно обосновать через температурные представления, которые я излагал ранее. В любом случае проверить, насколько это правильная примета, не представляется возможным, да и картошка взойдет в любом случае. Во-вторых, несколько слов по «Звездным войнам». Сама сага закончилась давно, я ее разбирал в 145-м ролике, но после этого студия выкатила 3 мини-сериала «Мандалорец», «Книга Боба Фетта» и «Оби-Ван Кеноби». Что этим они хотели сказать? Ну, во-первых, все эти 3 сериала объединяет одна очень простая мысль, что главный герой, который занимает красный нижний мир, сражается не за деньги, не за человеческие ценности, не за какие-то там идеалы, а только ради конкретного представителя феодального зеленого мира. Просто последние годы развилась куча произведений, где герои убивают направо и налево, то за деньги, то за лозунги. Это типа фильмы про супергероев или там «Бумажный дом», где есть деньги и ограбления. И на фоне всех этих произведений теряется очень простая мысль, что герой в красном мире должен грабить и убивать только ради представителя феодального мира. И вот одна из серьезных проблем основной саги «Звездных войн» заключается в том, что был показан главный герой Энакин Скайуокер, который нашел себе феодальную принцессу, но вместо того, чтобы пойти дальше, пойти сражаться дальше и грабить банки, как это было хорошо показано в фильме «Время», это мой 141 ролик, главный герой, найдя себе принцессу, тут же перешел на темную сторону и плюнул на всякую там борьбу. И теперь, значит, Голливуд 3 мини-сериалами пытается исправить эту несостыковку. В мини-сериале «Книга Боба Фетта» главный герой, значит, наследует феодальный статус у народов, которые истинно жили в пустыне, и после этого только идет всех крушить на 1-м часе. А вот в «Мандалорце» же герой наплевал на деньги, а также наплевал на свою организацию ради маленького зеленого существа Грого. В «Мандалорце», значит, показали пока что нулевой и 1 часы общества соответственно. Будет еще 1 сезон, и там, наверное, покажут 2-й час. И вот, значит, теперь еще сняли «Оби-Ван Кеноби», где показали что-то между 2-м и 3-ми часами общества. Но уже маленькое феодальное зеленое существо Грога заменилось на маленькую принцессу. Вот пока что вся идея мини-сериалов по «Звездным войнам».
Теперь небольшая проброска от «Звездных войн» к миру Дикого Запада, 4-й сезон, который скоро закончится. Если в «Звездных войнах» при движении вправо к демократии нужно было спасать маленькую феодальную девочку, об этом же был испанский фильм «Платформа», что переключение от республики к демократии начинается со спасения маленькой девочки, то в мире Дикого Запада в 3-м сезоне был показан 5-й час 2-го этапа, это разворотная точка, после которой началось движение из виртуальной демократии с роботами назад в реальность, и критерий этого разворота назад нужно было спасти взрослого мужика Калиба в Красном мире, который иначе бы самоубился от такой жизни с роботами. И вырисовывается, значит, ясный критерий переключения от республики к демократии. То есть движение вправо – это мы спасаем маленьких девочек, а движение влево – это спасаем взрослых мужиков-бездельников. Чем закончится 4-й сезон мира Дикого Запада, я пока не знаю, но там показан, в общем-то, 8-й час, это 3-й этап, где всегда красные низы с роботами атакуют зеленый мир людей. И происходит, образно говоря, смерть на стене, то есть, в общем-то, роботы должны победить людей. На гендерную тему, что спасаем то мальчиков, то девочек, можно взглянуть с самых общих позиций следующим образом. Вот, значит, есть государство как некий единый организм, и при желании можно делать аналогии между разными государственными институтами и органами живого существа, которые есть у каждого. Типа тюрьма – это печень, почки – это полиция. То есть красивая аналогия между органами и государственными институтами. Но куда интереснее обратить внимание, что есть всем известные операционные системы у каждого устройства. И все уже привыкли, что они работают, хотя компьютерные технологии базируются на очень простом принципе, названном как транзистор. Ток либо пропускается, либо не пропускается. Очень примитивный механизм. А в итоге получается целая операционная система, которая выполняет сложнейшие операции. Всего лишь один простой механизм либо пустить ток, либо не пустить, а в итоге получается сложнейшая операционная система. И в общем-то в жизни тоже как бы все просто. Есть базовые элементы мальчики и девочки, а в итоге получилось целое государство. И получается, что вот в этом государстве одним единичным элементом, тем самым транзистором, который то пускает, то кто не пускает, на котором все держится, и является женщина, которая как транзистор хранит свое информационное состояние, пока не случается пробой с мужика анода. И к чему я, значит, все это? Вот есть, значит, теория построения операционных систем на одном простом принципе, на принципах транзисторов. И можно из транзисторов собрать разные простые логические цепочки, а потом уже и целый компьютер. И, возможно, удастся провести аналогию, как из организации женщин, тех же транзисторов, составлять простые логические элементы, как части будущего государства. Это значит просто красивое направление мыслей. Несколько слов про политику. В 175-м ролике я отмечал, что буквы «Ж» или «З» с деструктором обозначаются то, что обречено на смерть. Там я говорил про флаг полка Азов. Но есть и другое, очень известное применение буквы «Ж» в политике. Есть общеизвестная кричалка у толпы «Живе Беларусь». Люди думают, что желают здоровья стране. Но если учесть, что «Ж» — это «З» с деструктором, то кричалка «Живе Беларусь» — это все равно, что «Умри, Беларусь». Из этой же серии, когда люди желают друг другу мирного неба над головой, то это все равно, что пожелать авиаударов. И вот, значит, в кричалке «Живе Беларусь» после «Ж» идет огласовка из двух точек, знак «ы», что можно воспринять как «умри и разделись пополам». Поэтому стоит ожидать, что со временем Беларусь все-таки вступит в войну и прекратит свое независимое существование, поделившись на части, как того и кричал народ. В остальном у нас по политике все гладко. Россия продолжает стремиться к успеху Германии 1945 года, отделиться от всего остального мира. Недаром же Путина 10 лет обучали в немецком штазе. И вот если тогда в 1945 году после победы был произведен технологический скачок с железных монет на бумажные деньги, которые были изначально товарным билетом на получение гуманитарки, то в наши годы стоит ожидать, что по итогу победы в войне население полностью переведут от бумажных денег к электронным, о чем я уже говорил в 176-м ролике. Долго я сегодня разговаривать не планировал, поэтому повторю основную мысль этого ролика, что на 9-м часе все белые люди должны замолчать и исполнить своеобразную песню без слов. Молчание как информационный посыл вовне. Черные, значит, замолчать не смогут в принципе, так как чукча не читатель, чукча писатель, черным всегда найдется что сказать. И вот если для России движение вправо на войну начиналось с песни Цоя «Песня без слов», у которой были слова, что весь мир идет на нас войной, то для окончания войны нужна действительно песня без слов. И в качестве такой последней песни без слов, песни для моего канала, я поставлю мелодию из молодого папы «Senza un perché». Это без причины, так как нет больше причины делать ролики.